Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я пеку знаменитый немецкий праздничный кекс на яичном ликере. На вкус и на вид, как из дорогой кофейни. Кекс получается незабываемо просто вкусным, влажным, сочным, долго не черствеет. Покажу, как сделать элементарно, просто и быстро вот такой корпус из шоколада для кекса, чтобы у вас сразу все получилось. Здесь нет никаких диковинных ингредиентов. Яичный ликер буквально за несколько минут можно приготовить дома из самых простейших продуктов. Сам кекс готовится очень просто и быстро. В немецкой выпечке очень часто используется яичный ликер, и он дает такую неуловимо нежную нотку алкоголя в изделии, совершенно отличную по вкусу от нотки коньяка и рома. Итак, приготовим тесто. Для теста я беру 200 грамм яичного ликера. Здесь у меня покупной. Как его приготовить элементарнейшим, простейшим способом дома из самых доступных продуктов за несколько минут. Подробнейшее видео есть на моем канале. Сейчас ссылка вам появится в левом верхнем углу экрана. И также оставлю ссылку на то подробное видео под этим видео в инфобоксе. Итак, форма у меня здесь кексовая, называется она форма Gugelhupf, 22 сантиметра в диаметре у меня по верхнему ободку. Для выпечки вы также можете использовать и металлическую форму, но мне нужно будет потом сделать именно корпус из шоколада для этого кекса, поэтому я беру только силиконовую форму. Я обязательно силиконовую форму всегда также смазываю сливочным маслом. Не пропускайте, пожалуйста, этот шаг, не надейтесь, что у вас все идеально оттуда отойдет от силикона. Бывают такие силиконовые формы, где пристает и к силикону это тесто. Итак, 250 грамм размягченного сливочного масла, 16 грамм ванильного сахара, 240 грамм сахара, и все это взбиваю примерно 2 минуты. Сахар сразу не разойдется, это нормально. Масса станет пышной, и начинаю вводить туда по одному яйцу 6 яиц среднего размера комнатной температуры. И прорабатываю каждое яйцо примерно полминуты. Здесь это сделать очень важно. От этого будет потом зависеть консистенция самого теста и текстура уже готового у нас изделия. Итак, все яйца я сейчас ввела уже в масло, проработала все это миксером. И сейчас я туда также тонкой струйкой аккуратно вливаю весь яичный ликер. То есть вот эти вот 200 грамм яичного ликера дома приготовить можно буквально за несколько минут элементарнейшим способом. Пожалуйста, проходите по ссылке и смотрите, как его готовить дома. Если кто-то может купить его, вы также можете его купить и использовать покупной ликер. Но текстура выпечки, сам вкус выпечки, это будет просто что-то незабываемое. Очень советую приготовить по этому рецепту. Ввели весь яичный ликер. Сейчас я прохожусь по стеночкам миски. Все это взбиваю до объединения буквально несколько секунд. Добавляю туда сейчас 60 мл молока комнатной температуры. Обязательно все комнатной температуры берем. Просто перемешиваю, ничего уже долго не взбиваю. И просеиваю туда сейчас 380 грамм муки, 120 грамм кукурузного крахмала. Сразу отвечаю на вопрос в комментариях. Крахмал здесь очень нужен для текстуры. Будет очень нежное тесто, очень нежная корочка потом у кекса. И для влажности добавляем крахмал. Добавляю туда 6 грамм соли и 15 грамм разрыхлителя. Разрыхлитель берите всегда с хорошим сроком годности еще, чтобы минимум хотя бы у вас полгода было до окончания срока годности разрыхлителя. Итак, перемешиваю теперь все лопаткой и крупным венчиком. Не перемешиваю больше миксером. Добавляю сейчас туда 15 мл лимонного сока свежевыжатого. И это для баланса вкуса. Обязательно добавляем лимонный сок в кекс. Очень советую это делать. Не пропускайте этот шаг. Он вообще не будет чувствоваться лимон во вкусе, но нужно добавить. Я здесь не добавляю намеренно ни цедру, никаких других ароматизаторов. Здесь вот этот яичный ликер, он имеет свой незабываемо нежный вкус и аромат. Итак, все перемешали. Форма наша уже готова. Духовка уже заранее разогрета на 180 градусов Цельсия. Аккуратно выкладываю сейчас все тесто в форму. Выпекать я буду этот кекс ровно 1 час при температуре 180 градусов Цельсия в заранее разогретой духовке на режиме верх-низ без конвекции на 2 уровне снизу. То есть у меня 5 уровней в духовке, я буду выпекать на 2 уровне снизу. Духовку во время выпечки мы не открываем. Откроем ее только спустя час и будем проверять деревянной шпажкой. Итак, убираем выпекаться. У меня прошел час.
Кекс у меня испекся. Кекс вы можете выпекать хоть в обычной форме, хоть без вот этого отверстия внутри, как вам нравится. Если у вас форма обычная, выпекайте, берите форму примерно 24-26 сантиметров в диаметре на это количество теста. Обязательно сейчас срезаю вот эти вот бугорки сверху, чтобы мне кекс можно было сразу ставить на донышко. Я всегда так делаю. Бугорки вот эти будут, это нормально. Вот эта корочка, благодаря алкоголю и благодаря крахмалу у кекса, нежнейшая просто получается. Как только я могу дотрагиваться до формы, я сразу извлекаю сейчас кекс из формы. С ним ничего не будет. Если он у вас хорошо пропекся, все будет с ним идеально. Вот такой идеальный кекс получился, потому что смазывали форму сливочным маслом. Если вы будете выпекать не в силиконовой форме, а в металлической, обязательно сделайте так называемую французскую рубашку. Нужно будет смазать эту форму сливочным маслом и обязательно присыпать мукой. И потом только выкладывать туда тесто. Итак, кекс у меня остыл полностью. Несколько часов я его остужала. Сейчас я промыла эту всю форму. Выливаю туда 400 грамм белого шоколада. Это я показываю, как сделать вот этот шоколадный корпус. Такой очень быстрый. Сейчас силиконовой лопаткой я наношу этот шоколад на все стеночки формы. Не нужно здесь ждать, он сам туда не распространится, так как нам нужно. Помогаем ему немножко. Шоколад я разогревала на водяной бане. Это самый надежный способ. Аккуратно также вот этот цилиндр внутренний покрываю белым шоколадом. Это тоже сделать нужно обязательно. Белый шоколад я здесь беру качественный. С содержанием какао здесь у меня 26%. Форма у меня здесь самая простейшая, самая элементарная, самая дешевая из супермаркета. В пределах 5 евро ее цена. И сейчас опускаю полностью остывший кекс обратно в эту форму. И у нас будет очень красивое покрытие из белого шоколада. Можете использовать здесь шоколадную глазурь. Это все на ваше усмотрение. Слегка снизу я как бы подталкиваю белый шоколад кверху. Очень бережно, очень аккуратно. Так как форма у меня здесь очень дешевая, вся гнется, поэтому будут немножко, конечно, просветы. Если вы возьмете очень качественную, хорошую силиконовую форму, у вас вот этих просветов, таких как у меня, не будет. И если вы возьмете чуть побольше белого шоколада. Вкус белого шоколада здесь очень дополняет вкус этого кекса. Если вы не хотите делать или вам очень дорого столько белого шоколада на покрытие одного кекса, просто полейте слегка белым шоколадом, чтобы он слегка чувствовался во вкусе. Можно паутинку сделать из белого шоколада. Это все на ваше усмотрение. Я просто показываю, как здесь сделать, чтобы у вас получился вот такой вот корпус. Это просто как для наглядности. А там уже делайте, как вам нравится. Вот эти все бортики подровняла и убираю ровно на час в холодильник. Это при полностью остывшем кексе. Можете на 2 часа убирать, но не менее чем на час. Очень аккуратно вот так снимаю силиконовую форму. Сразу говорю, такой корпус из шоколада невозможно сделать в металлической форме. Нужна обязательно только силиконовая форма. Аккуратно извлекаю вот этот цилиндр также. Снизу немножко помогаю также рукой. Аккуратно извлекаю цилиндр. И все. Кекс наш уже покрыт шоколадом. Также можете глазурью покрыть. По вкусу сочетание идеальнейшее. Кексы на яичном ликере с белым шоколадом. Декорировать можете чем угодно. Чтобы прилипли вот эти орешки и другой декор, нужно слегка сделать сеточку из шоколада сверху. Иначе они не прилипнут. Я здесь просто для видео вам показываю, ничем не покрываю, это и так здесь понятно. И посыпаю сублимированной клубникой. Вот такой простейший декор, нарядный, красивый, очень достойный. Сейчас я нарезаю обычным ножом. Лучше всего это, конечно же, нарезать кондитерским ножом-пилкой. Сейчас я покажу, как им нарезается. Так прорезаю медленно именно из-за белого шоколада, чтобы не повредить шоколад. Но он все равно, смотрите, без разломов, если аккуратно будете нарезать, идеально просто нарезается. Сам кекс видно на видео, какой он влажный, сочный. Он не крошится при нарезании. И в то же время он очень воздушный. Он абсолютно не клеклый на вкус. Легкая нотка алкоголя в нем присутствует. Едва-едва уловимая, но абсолютно не похожая на нотку алкоголя от рома и от коньяка. Такая кремовая немножко консистенция, я бы даже сказала, у этого кекса, благодаря яичному ликеру. Насыщенный цвет у него очень получается, вкуснейшая, просто благороднейшая выпечка на вкус. Очень советую это приготовить. Вот так выглядит разрез, вы видите, как прекрасно все нарезалось. Нет никаких сколов ни на шоколаде, ни на кексе. Все идеально просто выглядит. Вот так выглядит сам разрез самого кекса в самом большом кексе. Видите, насколько идеально все нарезается.
минимум крошек. Сам кекс нарезается как по маслу, я имею в виду без шоколада. И это, я думаю, понятно. Вот так выглядит уже кусочек, вот так разрезала, маленький вам показать. Все здесь просто превосходно. И вот так идеально нарезается кондитерским ножом-пилкой. В принципе, как и нарезается он в кондитерских и кофейнях, такие кексы обычно такими ножами нарезаются. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.